Всем привет! Ребята, вы на канале Димас Геймс. Итак, началось. Сегодня у нас на обзоре опять конструктор Эврики. Мы будем делать сигнализацию и фонарь. Я сильно... Сегодня я буду делать 3 опыта. Радио FM, фонарь. Вот все кричат: конец света, конец. Чего вы боитесь, ребят? Ну, закончится свет, включите фонарик. Открываем коробку. И еще раз повторяю, что там 335 экспериментов. Вот. Первый опыт у нас будет... сигнализация. Так, теперь я буду правильно листать, не как в прошлом видео обратно. Там не очень много вариантов, но я покажу сегодня, который управляется светом. Мы открываем 240 опыт. Так, сейчас будет фокус-покус. Все наши элементы появились на столе. Так, 19 элемент, 16 элемент, 20 элемент и 21 элемент. 19 это у нас батарейный блок, а у нас 16 фоторезистор. Это у нас динамик 20. Это у нас 21 музыкальная интегральная схема. Бла-бла-бла. Музыкальная схема. У нас такой длинный пупсик попался. Привет, пупсик. Ставим батарейный блок, хорошо прикрепливаем и берем эту няню. А куда пропала эта запчасть? Я же не отставил. Узыкалась куда-то, запряталась. Ох, какая хитрюга ты. Запряталась у меня за ухом. Собрали данную схему. Проверяем, что все работает. Не работает. Фу! Расходимся. Так, раз, два. Сейчас быстро работает сигнализация. Сейчас мы специально засунем в холодильник эту систему. Так, мы засунули туда сигнализацию. Для чего я положила сигнализацию в холодильник, расскажу в конце ролика. Мы сейчас будем делать FM-радио. Хорошее радио. Он у нас находится на 38 странице, 334 опыт. Самый главный здесь элемент – это FM-радио 8. Т – это настройка FM-радио, а R – это сброс. А зелененький провод – это антенна. Теперь начинаем собирать схему. Мы прикрепили лица FM-модулятор. Теперь поставили батарейный блок. Вот, приколотили. Так, раз, два, фух. Все, сделали. Теперь пробуем ключи достать. Стоп. Так, попробуем переключить волну. Давайте попробуем, вдруг мы поймаем детское радио. Для меня это детское. Если вы пошли на шашлыки и вы взяли эврики, то можете собрать радио. Мы теперь переходим к следующему эксперименту. Лампа, которая управляется магнитом. Второй. Самая простая схема. Начинаем ее собирать. По хлопку вся схема соберется сама. У нас появилась схема. Теперь мы будем ее проверять. Так. Слабый фонарь, да? С этим набором даже можно ходить в поход. Берем магнит и прислоняем. Как раз это. Ребята, подписываемся, ставим лайки. Всем удачи, всем пока-пока!
ваш папа ночью полезет в холодильник, то сработает сигнализация. А он любит поиграть. Хитрый, быстрый пупсик.